окропление воды сей священной. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Символ любви, благодарности, памяти и единства. На Абакумовском кладбище в Костерево знаковое и очень долгожданное событие. Епископ Александровский Юрий Польский Иннокентий освящает уникальную часовню. Ее построили в память о павших бойцах СВО Андрей и Ольга Шишлаковы. 2 года назад на этом кладбище они похоронили сына. Тимофей погиб в зоне проведения специальной военной операции. Просто вот они посчитали важным, что для их сына, воина Тимофея, или для любого другого воина, который здесь будет погребен, и даже вообще для каждого человека, это малый храм Божий, выполнен прекрасно, в красивых формах древних, с замечательными мозаиками, профессионально набранными. Строить часовню на кладбище, где похоронен